Так, все, машинка работает. Сейчас уезжает уже. Короче, всем привет. Что, рассказываю историю по этому гольфу? Приехала машинка. Приехала машинка на с пробитой прокладкой ГБЦ. Антифри шурувал. В итоге она ехала. Пока она доехала. Пока она доехала пробыл еще прокладку на теплообменнику на теплообменнику пошурувала масло в итоге машина проехала без масла ну и, можно сказать почти без антифриза так, трошки обосрала маслом пока доехали уже все короче сняв головку понятно что клапана сальники клапанов этот ну, плоскость, треба було шлифануть це все відмить. Потому що воно все було, ну прям прям жестике, коротше, грязне. Потім що, потом кинулись із-за того, що нема масла, подивитися на вкладиші. Коротше, сняв я один шатунний, він... старты старт Потом снял распредвалы, короче. Короче, начал полностью разбирать по В итоге, в итоге, короче, пришлось снимать полностью. Полностью двигатель. сняв его. Отдал и блок. Промерил, в принципе, по блоку там особо сделал и хон плоскость тоже шлифанули, потому что короче, потому что она уже перегрета была прям так нормально И дальше что поменяли колечко поменяли вкладыши коленвал тоже отдали короче, проточили корни мы получается точили шатуни, да, просто отполировали, они там в размер нормально зашли корени 0,25 кажется что то я не помню короче в итоге сальники понятно что все этот начали короче начали с прокладки ГБЦ закончили полной капиталкой потом пришла башка сальники клапанов клапана выпускни были там с прогарами короче клапана тоже полностью полностью их заменили короче новые поставили. Выпуск не нормальный был, а выпуск, получается, заменили. Что там такого вообще интересного? Короче, масляный фильтр, колба, внутри сетка. И, скорее всего, масла не было. Короче, тоже зажувала Колбу тоже пришлось менять. Прокладки, потом форсунки отдали на ультразвуковую короче, чистку. Вообще, это FSI. Такие, короче, интересный мотор, блин. Це все таку собирати. Калінував это все прокладку. На випуску там ще ЕГР здесь стоїть теж прокладки всі Оце є ЕГР всім карантин, пока це все почищав, плюс якісь там умільці, понамазували все. герметосом так, что это ну, просто капец. Вот тут этот на фазику на тему тоже там такие колечко короче их сначала там начали морудить не могли найти на фазорегуляторе там, там три колечка стоит тоже короче их нашли потому что они, два было поломанных одно было там такие деревянные короче тоже пришлось его поменять что касается этого. Короче, все прокладки, колечки. Ищи а, тут в этот, блин, там штатно, короче, вебаста. Но ну, даже бирка есть бензинового, короче, 12 вольтового. Она тоже там уже давным-давно не этот не работала. Там ще десь в тому углу, а там стояв ще клапан. Тоже там все обрізано було, провода, а шланги от это все було. Короче, воно все там валялось, телепалось. Те шланги, короче, всі подтекали. В итоге это все пришлось геморрой -то весь повикидувати. Ну, Сама вебаста там осталась під крилом, она там не мешает. А шланги, вот эти тройники, клапанаті, Короче, пришлось их, конечно, викинути. короче, блин, такой интересный моторчик. В то же время трошки геморройный. Потому что любую, любую деталь, короче, чтобы куда-то добраться, даже просто ну, до форсунок, ну, это просто надо разобрать. Короче, ну, сейчас, в принципе, сейчас все такие машины. Чтобы что-то сделать, надо разобрать пол машины. короче, получается, чтобы приехала машинка там на день-два, как сначала думали поменять прокладку. Ну, я догадывался, что там прокладка все не закончится, потому что она приехала, и тут сразу под машиной калюжа масло и антифриз. И он говорит, что он ехал, и, ну, почти доехал, и в него, короче, она заглохла она уже, потому что коленвал там был, м -м, вкладыши не провернула, но уже там гребануло прям так хорошо, короче, коленвал. Трохи там намотала, короче, вкладыш. Я понимал, что, с самого начала понимал, что прокладкой это все не закончится. Я же говорю, там теплообменник прокладку выдавила, я же говорю, от перегрева. То уже было понятно, что, я говорю, это так, что, в принципе, что блок не пришлось менять потому что и блок там трюхи конечно сначала я думал что и блок у хана бошку бошку то отреставрировали трухи Распред, по распредвалам конечно маленькие были такие задирчики но их полирнули ну в принципе я ж кажу. ну такая история то есть Машина приезжая вроде на замену прокладки. Говорит, да? Ну в итоге, короче, просто полная капиталка, куча времени, куча, короче, проблем. Ну, вот так бывает тоже. отсюда масло. Прокладку отсюда вытащила. И тупанула масло отсюда. Здесь тоже. А получилось, что так получилось с маслом, то есть что и не остановил э, машинку, получается, вовремя, будем так сказать. Ну, масло все равно, свалило масло, она без масла, можно сказать, доехала. Потому что внизу датчик уровня масла. И на нем фишка была, она отломана, она просто, кто-то на ней наехал, не знаю, разбил. Она была разломана полностью и на свое штатное место в стяжкой привязано вроде вроде она там есть ну хотя с другой стороны при заводке автомобиля постоянно нужно было высвечивать э, проблему с датчиком масла то есть и так и получилось что э, ошибка постоянно высила уровень масла и человек когда ехал он просто уже по факту не бачу ту ошибку не бачу. она у него постоянно была и когда воно на самом деле не было масла он не видел, в итоге проехал на сухом моторе та фишка я и заказал тоже, там тропиного фишечку заказал перепаял подсоединил, все ошибка по уровню масла получается ушла, сейчас тоже по ошибкам там по ошибкам нема никаких ошибок с ну, ну, этих таких косяков Там еще шланочка на вакуум Подсасывает воздух И надо заменить Она пластиковая, уже полопана Ну и желательно, конечно Нежелательно надо поменять э, свечи Потому что, ну, чуть-чуть Она работает здесь, ну, Так машинка Еще, еще прокатается на маленький время потому что мотор сделан и мотор реально всем добра